Bitch better have my money. Oh shit. Really 101, y'all. What's on the ground? It ain't nothing like black pussy on my dick. Word to the motherfucking DJ Quick. I play O's like dominoes, slapping bones. AMG's on the motherfucking microphone. I slang dick, bitch, nothing more and nothing less. You gotta see no. Приклеился? Уже отклеил? А мне кажется, тут надо у нас разделить наши 40 тысяч на троих как минимум. У нас еще жив подселились, да, ребята. Такому не она воняет, я надеюсь. А почему пакетики здесь лежат? Это старичок? Это вообще очень мяско. Чё ты ничего не комментируешь, как обычно? Хлебни суп. А это наша чаша. Хлеб, который у нас остался. Вкусный суп. Суп. Попробуй его, парень. Суп. Полная фигня. Не, не будем предлагать никому. Нет, на самом деле чувствуется вкус борща. Именно вот такой осадочек чуть-чуть. Борщ чувствуется? Вкусно? Реально? Как в столовке. Know your place, yeah, know your place, yeah. I got links to hit like right now, I'm impatient. I got women on the sales. Ой-ой. А что это за порядок такой? Это я сделал себе мини-бар. Вау, ничего себе тут бутылочек. Как... Да. Не надо, я здесь помыл пол все-таки. Хорошо, второй раз не повезет. Понаходили здесь, понавымазывали полы. Скажи, что ты делаешь? Шакшуку. Все надо. Все, остановись, Сережа, остановись, хватит. Я сейчас приготовлю что-то еще. Чтобы довести шакшуку до правильной кондиции, надо охладить ее. Произведение искусства. Вчерашнего. А можешь перевернуть сковородку? Могу подбросить и ставить. Спросите, что это? Это поднос универсальный. Руслан матч включает. Толик, пойдем. Толик, стой. Расскажи тут. Что я сделал? Там кто-то есть творить? Это сделал вообще полностью прозрачным. Здесь все блестит. Здесь картинка. Но выглядит очень красиво. Глаза здесь включи. Профессионал. Круто. Все. А долго еще это будет продолжаться, Сережа? Можно я коня? Ну, у меня обычно продолжается минут 5, наверное. Не, ну серьезно. А ну давай руку, ногу сожми рукой сильно. Ну, вообще коленка я не говорю, ну все части можешь, да. Джинсы топорщатся. Да. Ну, прошкарябай этой рукой вот так вот так. Прошкарябай. Да, и вверх. Выше. Ну что ты стесняешься? Показать тебе, как выше надо, смотри. Давай я покажу сначала. Покажи мне страсть. Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today. Cast me far away. Play these little games. Acting all okay. Today. Есть контент? Есть контент, все, давайте закончим. Все, сохраняй. Ой, все, хватит. Хватит извращаться. Ой, трубки короткие. Вы что там, камень, ножницы, бумага играете? Запишем этот момент. Движение. Шпаклевка должна высохнуть, хотя бы чуть-чуть подсохнуть. Сколько это времени? Иди, давай, хочешь для прикола раскрутим одну картину? Я тебе скажу, если там серьезно, несерьезно. Опять из-за старой остались. Это же по рукам вас бить надо. Может, мы свет хотя бы включим побольше?
Ну, это не такие серьезные дырки. Поклевочка, значит. Давайте, перекидываем диванчики. Давай. Давайте, я сниму это. Пацаны, я бы помог, отвечаю. Честно? Если руки заняты. Так, да, так не хочется вот это на вас смотреть. Так тяжело становится мне самому. Ну, блин, ну телефон же надо держать все-таки. Ты туда. Ушки вообще будут Пошли отлично. работать. Да сейчас будет еще грязнее. Ну, это понятное дело, но это хорошая возможность помыть везде хорошо полы и сделать идеальный порядок Так, для да. наших любимых клиентов. Как хорошо, когда есть возможность Что это такое? помыть полы. Все равно народу нет. Очень. Смотри. Know your place, yeah, know your place, yeah. I got links to hit like right now, I'm impatient. I got women on the cell tryna give me hell, yeah. I still wish a nigga would, I still wish him well, yeah. Put my problems in a record. Only check up when the checks come. My pockets looking blessed up. All the talking never stretched us. They talking like they jealous of me. They talking like they never love me. They talking like they next door. I still treat them like a stepson. Champagne showers on the way. Насяника, да, Насяника? Ой. Воды, Насяника вода принесла, вода Насяника. Чуть-чуть. Спасибо. Чуть-чуть. Насяника, выпустите на свет. Не бей, Насяника, не бей. Хорошо красить стенка, красивая стенка. Член не видно. Дайте поднять еще. Наливал за краской. Так она не пахнет. Она еще не пахнет. Не пахнет краска, нет запаха, да? Единорог залетел. Уйди, единорог. Давай быстрее, мне через 3 часа с половиной в аэропорт. Мы будем идти на свет. Устал, трудяга. Серый, правда было бы прикольно, если вот так погружаешься здесь, а выныриваешь в Израиле? Конечно. Давай попробуем. It ain't nothing like black pussy on my dick. Word to the motherfucking DJ Quick. I play hoes like dominoes, slapping the phone. AMG's on the motherfucking microphone. I sing dick, bitch, nothing more and nothing less. You gotta see no hope. You can take the test and bring big fat titties and lots of backs. You got the Woody and I got the Короче, отдыхаем, хорошо. and I got the axe. I'm no joke when I stroke for a client. Bitches need dick, so they find it. G with the hot top fade. Open up your coach bag, bitch, so I can get paid. And take off your G-string drawers. Bitch, eat your Wheaties, cause I don't pause. What are you laughing at? Ain't a damn thing funny. Bitch better have my money. I don't charge by the inch, I charge by the foot. Think I'm lying, bitch, here, take a look. 100% USDA grade AB. Here's my card, call me. You look like you ain't been born. Что, пацаны, скажем, куда мы едем? Конечно скажем, мы едем на Красное море в Вилат. Раз, два, три. Мне легкие себе порву. Главное, чтобы ты то, что надуваешь, не порвал. Сейчас будет весело. Ну что, мы доехали. Я вас поздравляю, друзья. Это не ладно, это Аран. Что мы покупаем? Что мы делаем? Пойдем фламинго покупать. Есть бегали, есть лодка. Это говорит, что он больше. Нет, я хочу фламинго, короче. Словно навсегда мы клеили из пепла. Все эти слова под открытым небом. Прошлым чувством я закрыл глаза навеки. Прости, милая, но мне надоело. Улети и не вспоминай меня. Что, пацаны, я полетел. Улети